Всем привет! Прилетел на очередной адресочек. Вот такая буга-вуга у нас. Надо будет облагородить людям, выровнять пол, фанера, линолеум, утеплить банально пеноплексиком, чтобы не было сквознячков. Парапет, панельки ПВХ, везде без электрики. Упрощенный вариант. Это у нас лоджия номер 1 на этом адресе. Следующий у нас будет балкончик. Ожидаем после. А вот и финалочка. Балкончик номер 2 на одном адресе. Тоже ПВХшка. Приподнял пол, линолеум.